Предупреждаю, чашки бросают об камеру, или об это пить так крепко, хорошо? Слава роду, слава родам, великой расы, великой Благословена рода, э, благословена рода расы великой Напоминчаем сварога землю, исправим слух. Шлюп не творец, есть сварог, а рядом с ним жена его и празднество с ее должны творить якобы для мужа и жены, а мы их дети. И так речем, чтобы они здоровы были и счастливы, и имели детей много, и собой хвалились, и добыли много дел. Во исполнение законов рода небесного и многомудрых предков ваших. Чисты ли помыслы твои по созданию союза сего? Да. Чисты ли помыслы твои по созданию союза сего? Да. По доброй ли воле и без принуждения создаете ли вы союз сей или по принуждению? По доброй воле. Не связано ли ты словом с Нет. Не связано ли ты словом с Нет. Крепко ли твое слово? Да. Крепко ли твое слово? Да. Ну, коли так, то совершится воля ваша во славу родов, расы великой, рода небесного. На колено поворачивайся с круги и снимаем ног, надеваем много. На Все, теперь поднимайтесь и становитесь на ручник. Старшим из рода Раса Великой Скрипачевых и новых Сергеевых и Кутузовых Владимиром в день 21 и лет месяца Тора Крышина, лето 7521 сотворения мира в Звездном Храме, на 16-м году круга лет, 144-го лета круга жизни в храме Перуна Громоверса, совершается обрядцы по обычаю древнему, по обвенчанию Дмитрия и Ины, в союз единый, нерешимый, до спокон века им отпущенный. свеча в эту руку, свеча в эту руку. зрите, вот союз огня и воздуха по одному. Зрите, вот союз Земли и воды. зрите, вот союз ваш. Я не решим, союз ваш будет. Как не восстановятся эти волосы после сожжения, так и не разрушится союз вас. ваш. Не по вашей воле, не по не вашей. Да будет союз ваш принят родами расы великой рода нашего, да будет союз и ладен крепок и нерушим, да будет союз и угоден богам нашим во славу роду нашему, матери земля. Сварагу и земля. сварогу и ладе, лилесу и макоши, перену, сварогу, дане, Дашбогу, богу, таре, карне, жили, славе, лиле, доле, недоле, марине, числобогу, белобогу, чернобогу, Корсу, ярили, купали, коледе и всем другим богам, названным или не названным, у кое есть суть один в сварке. Испей глоток одиночества судьбы своей Испей глоток одиночества судьбы своей Есть что? то Сейчас добавим еще Ничего страшного Просто у разных людей разные глотки Теперь соедините Сосуды Своего Единого, слава Богов и предков наших. Теперь чаши Ваши как можно сильнее об землю, чтобы разбились. Об землю. Ничего страшного. Скрепите союз с Сурой Святой и поцелункам крепким. Это ваша чаша родовая. Болезни, и в болезни, в горе, и в радости всегда из нее испевайте, чаи крепкие, меды сладкие, и будет вам счастье. Во исполнение закона рода небесного и согласно закону древней веры нашей, вы нарекаетесь супругами. Да предстоит вам пройти совместный путь по жизни вашей. Дабы теме не легла на чела совершаю, освещаю чела ваши символами релы-солнца. Поворачиваемся. Так, выходим, встречайте. Но он вот из печеных рушных не забудьте. Расходимся, расходимся. Даже не я хотел сорвать. Забью. Да не я хотел сорвать. Остановитесь на породе. Примите в свой круг родочей новый семейный союз и воздайте молодым поздравления ваши. Поздравляю вас. Поздравляю вас развязываете, повязывайте, потом это развязывайте. развязывайте. Так, все. Тушите свечи. Беру этот ленточкой родовую чашку. Ну, а, можете да. вот так. можно ну, да, Вот так. Мотал. А рушник сохранить и детям показывать. <связывается> <связывается> Там следы, <связывается> и передать им. Потом, когда третья пара пройдет, потом э, все, следите все вместе. Третья пара, потому что еще каравай надо.